Однажды, отправившись в путешествие, ты поймешь, что твое путешествие никогда не закончится. Оно будет разыгрывать снова и снова, а твой разум никогда не сможет забыть об этом. Друзья, предлагаем вам вместе с нами продолжить наше путешествие, и мы отправляемся в город Каш. Всем привет и добро пожаловать на мой YouTube-канал. Предлагаю вам вместе с нами вновь отправиться в увлекательное путешествие по стране Турции. Друзья, если вы не смотрели 2 предыдущих выпуска про город Стамбул, я вам советую посмотреть, а также поставить лайк и подписаться. Насладившись великолепием Стамбула, мы купили 3 билета до Анталии и отправились в новое захватывающее приключение. Вот она, наша ласточка! Да-да. Ну что ж, сейчас мы отправляемся в путь. Сейчас мы находимся в Анталии. И приключения начинаются. Боженька, спаси, сохрани. Какая скорость? Здесь можно. Ты 56 едешь сейчас. Сколько надо ехать? Не знаю. Да, покажи. Едь просто за всеми. Ну, здравствуй, Анталия. Мы продолжаем наш выпуск. Мы взяли машину. Муж говорит, что не джип. Какая разница? Хорошему водителю ничего не будет мешать. Поэтому Анталия встретила приветственно. До моего квадрокоптера никто не докопался. Да и, по-моему, никому нет дела до него. Ну что ж, ближайший супермаркет. Холодненькая и в путь в дорогу. Длиною в 150 километров. Че, брат, дизеля залей? Это уже на 200. Мужчина, что так дорого? Бензин. Ой, дизель. Купила прикол. Это сколько тут? Что ты говоришь? Дешевле будет? Ё-моё. Это вон наверху денежка считается, да? Да. Умножить на 18 и дарить. По карте, короче, надо платить. А мужчин, все. Я на 18 умножаю. Да, уже 18 тысяч. Ладно, не надо нам больше. It's very expensive, diesel. We are from Kazakhstan. А, вот, видишь, 41 за литр. Я, короче, думаю, больше заливать не будем. Не будем больше заливать. И ездить, наверное, больше не будем. Блядь, Не, ну мы должны все потратить. Посмотрите на эту красоту. Боже, какая красивая дорога. Где ты такое еще увидишь? Есть на юге Турции одно райское местечко, небольшой уютный городок Каш, расположенный на границе с Грецией у самого моря. Сюда обычно не продаются пакетные туры. В Каше отдыхают самостоятельные туристы и представители турецкой богемы. Удаленность Каша от основных турецких аэропортов делает его непопулярным для обычных пакетных туров и весьма интересным для самостоятельных путешественников. Ближайшие аэропорты к Кашу находятся в Анталии и в Даламане. Расстояние приблизительно одинаковое – 180-150 километров. Также можно с аэропорта доехать на комфортабельном автобусе, но мы решили арендовать автомобиль и отправиться в путешествие самостоятельно. Хрен пойми, где едем. Давай, Коздар. Давай, проходи. Давай. Нет, Стасюк, они ждут, чтобы все проехали, понимаешь? Она не доверяет тебе. Ты потенциально для нее опасен. Не знаю, Стасюшка, ну он нервный, ничего он не фарит. Вон пешеход идет вообще.
В зависимости от выбранного транспорта время в пути займет от 3 до 5 часов, поэтому лучше покупать билеты на самолет на утренний или дневной рейс. Мы же прилетели ближе к вечеру. И вот спустя 4 часа мы наконец-то доезжаем до городка Каш. Ночью ехать красиво, но опасно. Ну что ж, наконец-то мы доехали. Это было просто мега классно. Вот такие, какие у нас апартаменты. Да. Okay, and where is the passport of Wi-Fi? It's the right is that. Okay, thank you. Все, мы наконец. Твоя там кровать. Так, смотрим. Каш в переводе с турецкого означает «бровь». Так город был назван за внешнее сходство его очертания с бровью. Это живописный миниатюрный городок с населением всего-то 8 тысяч человек, с 3 сторон окруженный холмами, покрытыми изумрудными сосновыми лесами, а с 4 стороны омывается водами Средиземного моря. Напротив Каша, фактически на расстоянии вытянутой руки, находится греческий остров Кастель-Ризон. Лучшее время для посещения города – сентябрь, октябрь и ноябрь. Поскольку нет изнуряющей жары, море еще теплое, купаться вполне можно. Вода очень чистая, прозрачная и обладает необычно красивым цветом. Интересная особенность города в том, что он раскинулся прямо на стыке Эгейского и Средиземного моря. Поэтому можно окунуться в воду сразу 2 морей. Каш представляет собой небольшой курортный городок, сочетающий расслабляющую атмосферу рыбацкой деревни, динамику популярного места отдыха, греческого колорита, красивые пляжи с бирюзовым морем и древнюю историю. Здесь вы не найдете отелей на all-inclusive. Туркомпании не возят в Каш пакетников. Городок находится слишком далеко от аэропортов Анталии и Даламана, да и пляжи здесь в основном располагают к уединенному отдыху. Что ж, дошли до пляжа. Собственно, лучше бы поехали на машине. Потому что зачем нам машина, если мы ходим пешком по солнцепеку? Пляж Бийук-Чакыл находится в очень живописной бухте, в окружении лесистых скал, а бирюзовый цвет моря в этой бухте мало кого оставит равнодушным. Пляж галечный, с плавным заходом в море. Вода в бухте всегда чистая, но из-за ручьев, стекающих с гор, она прохладная. Осенью вода была особенно теплой. Ну, что я могу сказать об этом пляже? Прям заслуживает из 10 твердую 8. Вход здесь с человека 100 лир, но ты, скорее всего, платишь просто за лежак. Мы взяли 2 лежака. Напитки здесь дорогие, со своим ничем нельзя. Вон они, красавцы, отдыхают.
Народу не скажу, что много. Вход такой пологий, каменистый, но камушки приятные. Волны, кстати, успокоились уже. Водичка теплая, приятная, выходить вообще не хочется. Отдыхающих много. Там вон халявщики. Конечно, для детишек, ну, только с нарукавниками, потому что здесь заходишь буквально чуть-чуть и сразу глубоко. Но если вы хотите бесплатно, ни за что не платить, то можете расположиться либо на берегу на камнях, или вот некоторые покупают стульчики, свои зонтики и вот так вот не платят, потому что пляж считается бесплатным, но за лежаки и зонтик вы должны заплатить. Не показывай. Каш славится своими красивыми пляжами с белым песком и лазурной водой, которая на солнце приобретает неповторимый бирюзовый оттенок. Город окружен живописными горами, покрытыми густой зеленью, что создает неповторимый колорит этого места. Каш является отличным местом для отдыха и развлечений. Котики. Котики. Хорошие котики. Хорошие. В городе Каш обитает множество прекрасных пушистых созданий. Они бродят по узким улочкам, греются на солнце и купаются в лучах любви и заботы от всех окружающих. Кишка. Кишка. Вон оно, царство кошек. Эти пушистые создания добавляют особый шарм и уют в атмосферу города, делая его поистине незабываемым. Вот ты смотри, какой красивый кот. Хорошенькие такие. Пушистиков можно встретить абсолютно на каждом углу. Через Wi-Fi не работает. Какой шарик. Какой тебе лежишь. Лежишь ты. Какие они настоящие. Вон, смотри еще. Я хочу. Какой я тебя не видела, какой еще. Вот еще один спрятался. Какой ты лежишь сладенький. По цветочкам. В Каше есть с чем заняться. Пешие прогулки, античные достопримечательности, пляжи, шопинг и многое другое. Город кажется сказочным, очень аккуратным, и даже небольшая прогулка способна поднять настроение. Также будьте готовы к фитнесу. Город Каш заменит вам полностью тренажерный зал. От спусков и подъемов у вас завибрируют коленки. В 15 минутах от центра города находится восстановленный античный амфитеатр, который можно посетить совершенно бесплатно. Особенностью амфитеатра в том, что он прислоняется к склону холма и обращен к морю. Вот такая историческая ценность. Амфитеатр.
Зрительные места обращены к морю, и отсюда открываются красивые виды, особенно на закате. В античные времена Каш назывался Антифилосом и являлся важнейшим торговым портом Древней Ликии. Хотя исторических памятников в городе сохранилось немного, повсюду встречаются указатели Ликийского пути. Захоронения ликийцев – уникальный вид древнего искусства. Ликийские гробницы высекались исключительно из камня, часто прямо в скале. Их делали высокими в 2 этажа, а саркофаг располагался наверху. Считалось, что он так ближе к небу. Иногда античные руины в Каше находят при строительстве новых отелей. В этом случае государство накладывает запрет на строительство и начинает археологические раскопки. Главный исторический символ Каша – это львиная гробница, находится на одной из улиц города. Боксер. Ладно, пойдем. Пойдем, мам. Сейчас пойдем. Ночная жизнь в Каше кипит по полной программе. Сейчас будем покупать вкусное мороженое. Здесь расположено множество небольших кафе и ресторанов, где можно перекусить и выпить чашечку турецкого кофе. Меню на русском, английском и турецких языках. Цены разные на любой кошелек. Прогуливаясь по Кашу, замечаешь, что во многих старых домах открыты сувенирные магазины, рестораны, мастерские, антикварные лавки и так далее. Многие рестораны, кафе и бары имеют оригинальное оформление. Смотрится это весьма интересно. Бросая купательные принадлежности в машину, мы отправляемся в путь. Сегодня нас ждет один лучший пляж Турции, на этот раз песочный. Этот пляж – рай для тех, кому надоели галька и камни и кристально чистое побережье Средиземного моря. Всем любителям песчаных пляжей посвящается. Побродив в нужном направлении, то вы обязательно наткнетесь на дюны и барханы, которые создадут у вас впечатление посещения пустыни. Не сказать, что место секретное, просто сказывается его труднодоступность. Основные его посетители местные и владельцы арендованных авто. Вход на пляж платный. Плата зависит от того, будете ли вы посещать античный город Патара или нет. Мы отказались. Море здесь шикарное. Мягкий воздушный песок, пологий вход в море, чистая вода и легкий бриз. Мало народу. Этот пляж нам понравился больше всех остальных. За сотни тысяч лет пляж Патара был отсыпан песком, который поднимался с дна моря благодаря сильным ветрам. Считается, что песок на побережье Патары такой же, как и на Мальдивах, однако имеет золотистый цвет. Помимо шикарного песчаного пляжа, вас еще и ждет практическое тотальное безлюдие. Учитывая протяженность пляжа 18 километров, места всем хватит.
Насладившись вдоволь этим прекрасным пляжем, мы отправились домой для того, чтобы отдохнуть и набраться сил, ведь нас ждут новые приключения. Друзья, на этом наша первая часть города Каш заканчивается. Спасибо большое, если вы досмотрели до конца, а также поставили лайк и подписались. Увидимся в следующей части.